производится спортивное состязание между Евой Шустер и Шустер Светланой бабушкой. Хто отсюда після раз, два, три почали, їде до циганської перший. На старт. Унімання. Раз, два, три, почали! Давай, Света! Света, давай! Ну що ти давай, Света? Да давай, Света, виривайся, давай! Ну, Света, блядь! Ну давай, Света! Света, давай! Да давай, бабушка, давай! Давай, душа, баба! Ну давай! Ну крути педаль! Света, давай! Света, давай! Света, давай! Ну душа, Света! Слабак! Победу одержала Ева Шустер. Баба Света проиграла. Победа. Баба Света все еле доїхала. Я з усіх сил крутила. А як ти крутила? А покажи лицом, як ти сильно старалась. А вот так. А победа, Свет, Ева, покажи победу. Ева, вот так, ура, победа. Покажи, деды, победу, ура. Oh.